Когда у вас сад или огород, нередко приходится резать толстые ветки. Обычный секатор тут не помощник, а с храповым механизмом, легко и без усилий. Он режет поэтапно и подходит для тех, кто не обладает сильными руками. Раз-два, и ветка поддалась. Не надо давить изо всех сил. Но помните, что такой процесс требует времени и привыкания. Это не инструмент для быстрой работы, но при необходимости мягкой мощности он становится настоящим спасателем. Верно выбранный инструмент облегчит труд, без лишнего сопротивления. Лучше пользоваться тем, что отвечает вашим нуждам, чем испытывать неудобства.